У кого живуть на зарплату єдиниці? У них у кого є бізнес, ці 4600 водителі не виходить стук. І коли ви обираєте за 300 голосів віддаєте голос, 300 як можна за 300 гривень, як можна щось очікувати? І тому прийти тільки і сказати, нарушена стаття Конституції, повернутися і пойти, ну і що далі? А кого обрали? Зараз кажемо, ми не голосували. От і все. Я перепрошую, тому що дуже боляче. Так і по інвалідам. Коли я за вас встала, ваші обласні організації, які кормилися цього фонду, затравили мене письмами, що кожен Гадюка хоче поламати всю підтримку інвалідів. я хочу до вас звернутися, можливо, через вас мікрофон у вас дали вам. Немає. Ну, але я вас і так да. чую. До Розенка до Павла, до міністра соціальної політики на сьогодні день. Я інвалідства і, mm. і багато дітей. От у нас на сьогоднішній день ніяких немає ні по медицині, ні по лікуванню, ні по комунальному. Правда, є сьогодні, що нам дають 140 гривень на рік на бензин. Куди спитаєтесь Розенка, можна за неї доїхати? З судовольстві. Дают... Я вам мужу даты его мобильный. Мой же знает мобильный, вся страна. Чего бы его не да. У нас есть еще льготы хорошие. Можно проехать в автобусе, в который мы не вылазим, ни... мы не с сопровождающими укинуть. лицами. А... Это мы втянули с таким скандалом, что вы не представляете. Сопровождающих лиц хотели выкинуть. А если ребенок время... на коляске? А, да. В зимнее время мы можем проехать поездом. 50%. За 50%. Это самые большие льготы. При минимальной пенсии 940 гривен, 949 гривен пенсии, которую я получаю, я должен заплатить 1072 гривны на прошедший месяц. Вот, билет 50% 1072 гривны? Нет, это не билет, это коммунальные. А, нет, коммунальные вам будут полностью компенсировать. Никто не нет, вот подслухайте. Я вам сказала, что как они сейчас будут, Розенко нам показывает. Такая одна бумага удерживает все ее. Ее треба заполнить. Единственное, что питание, я вам сразу дала сигнал да, по неработающим. Просто вы понимали. Потому что если не работает, естественно, у нас особенно много приехало с Донецка, с Луганска, которые не хотят работать и хотят получать только компенсации. Я говорю, мужчин всех в АТО, а тут можно общественные работы, в госпитале помогать как-то, ну, ну нельзя. Меня один пишет, живет в Межегорье с Донецка и пишет мне кужиль гадюка. Uh -huh. А давай, мне так не устраивает, что мне дают один раз все время тот же самый борщ или лесу, uh -huh. каша такая с котлетой. Вот не хочу, должны лучше питание давать. Uh -huh. Понимаете? А когда работать, я ему говорю: иди работай. Я говорю, вот у меня помощники зарплата максимальная 3000 гривен. Он говорит, на такие деньги даже с дома не выйду. Да, да. А мы на 800 гривен можем. Так я же про это и говорю. Поэтому я, я вам дам телефон Розенко, обязательно ему передам, потому что сейчас, в ближайшее время, мы подготовили очень серьезную с ним встречу. На меня вышли люди, кто занимается протезированием. В Украине делаются все протезы, при том лучше, чем за рубежом. Мало того, наши ребята переживают о том, что те, которые поставили в Германии за бешеные деньги там, или в Англии, и это же не бесплатно, их никто обслуживать уже не будет через год, а их же надо подгонять. Так вот, они показали, какая коррупция там в этом направлении. И мы договорились, что они все выписывают, и Розенко нас ждет. Так что в ближайшее время я с ним буду встречаться. И по инвалидам Сушкевич сейчас уполномочен. У вас есть его телефон? Он уполномоченный президента по вопросам инвалида. Вот пусть он всегда за вас везде загрызал всех. Вот. Я, бы, я ему это передам. Я ему не, мы с ним воюем немножечко. Потому что да. Но ничего. На самом деле, по крайней мере, он понимает, это хотя бы проблема ваши больше, чем мы. Потому что когда политики и журналисты сели в коляску, им дали, попросили три часа, вы видели, да, это? Да? прочувствовать, как можно куда подъехать, на раз э, отрезвляются мозги в этой ситуации. И вот так нужно попросить э, провести один день э, мэра и его замов и э, депутатов городского совета с вами проехаться вот один раз. Поверьте, сразу появится, как и в автобус езжать, и как заезжать в мэрию, и как заезжать куда. Потому что, поверьте, не потому что они плохие люди, нет. Потому что они это не... Не дать, такую, у А у них попрошу, такая, у них, у, у, такая, не, у них такая. Э, э, ну, я, я, так понимаю, что до, в Украине до сих пор на зарплату мало кто живет. Mm -hmm. Поэтому э, еще раз говорю, что на сегодняшний день вы слышали то, что я говорила и премьеру. Еще раз говорю, если трудно, то должно быть одинаково трудно всем. Я хочу вам привести одни цифры, я думала их вначале сказать, скажу хотя бы сейчас. Для меня они были откровением. В Америке 1% богатых, не взяла Вот это вот суть нашей политики. В Америке 1% богатых наполняет 37% бюджета. У нас наибогатшие наполняют 4% бюджета. Найбеднейшие 50%. Это то, о чем я говорила о перекосе. У них, у нас на 10% беднейших пельгов, пельги всего 33%. Три. А наибогатших 23% пильги. Чувствуете разницу? Поэтому, когда мы говорим с Тимошенко о том, что это делать нельзя, нас называют популистами. А мы говорим, что если 4 марки, то у всех 4 марки. Что не может быть. Если сказали депутатам, надо урезать все, то урезать должны всем. И директору госпредприятия Ангу... Э, администрации кричит за то, что депутаты проголосовали, я уйду с работы. Иди нахрен. Нет, ну подождите. Вы же спрашиваете не у него, а у меня как на 1200 прожить. Вы же у Гонтаревой, она же не придет вам, вы же не услышите, как на 1200 прожить. Когда те, кто взял валютные кредиты, умирают, она же говорит ничего не могу сделать. И она хочет 130 тысяч минимально, чтобы зарплата в банке была.